Скажите, пожалуйста, Николай, вы были непосредственно на Востоке, видели своими глазами, какая там ситуация? И как проходит антитеррористическая операция? Вот сегодня у нас проходит опрос, нужно ли сбавлять ее темпы, либо наращивать? Ну, здесь мы, мы безусловно, стали заложниками, между, с одной стороны, провокационными, безответственными действиями, которые исходят от власти, в том числе и то, что произошло сегодня, вместо того, чтобы идти на компромисс и попытаться урегулировать все проблемы в обществе мирным путем. Сегодня власть с третьей попытки с помощью фальсификаций, голосования за соседей, за своих коллег, с помощью чужих карточек, закрыла заседание парламента для прессы. В то время, когда на Востоке гибнут люди, заживо были сожжены в Одессе. Более, около 50 человек. Нет еще точных данных. Когда общество требует ответа на эти вопросы, проводится закрытое заседание парламента. При этом еще из этого заседания вообще беспрецедентный поступок удаляется одна из оппозиционных фракций, коммунистической партии. Мы, партия регионов, в знак солидарности тоже покинули это заседание, потому что мы хотим участвовать в таком партии. При этом, с другой стороны, мы понимаем, что... Эти люди, которые на востоке Украины взяли оружие и заняли административные задания, мы обращаемся к ним, призываем их оружие и не подвергать опасности мирных жителей, наших земляков. И, и они, конечно, не... тоже провоцируют на кровь, провоцируют на то, что э, может пролиться кровь мирных жителей. Но власти сегодня нужно не воевать с собственным народом а немедленно пойти на те меры, которые успокоят Юго-Восток, которые сделают так, чтобы каждому гражданину в этой стране было жить комфортно. Они должны сделать все для того, чтобы немедленно расформировать вооруженное формирования, в том числе правый сектор, право радикального неонацистского толка, и немедленно начать конституционную реформу по децентрализации власти, Передача разграничения полномочий между центром и регионами, чтобы они могли самостоятельную политику региональную проводить, были независимы финансов центра. Гуманитарная политика в каждом регионе должна быть своя. Это успокоит людей, это создаст предпосылки для того, чтобы не прорывалась дальше кровь. Вооруженным путем, террором они ничего не добьются. Николай, скажите, пожалуйста, вот сегодня, как мы знаем, парламент провалил голосование по референдуму 25 мая, в частности за проведение всеукраинского опроса консультативного. Что вы можете об этом сказать? Вы там присутствовали, вот. насколько мне известно, почему это произошло? Что там было? Как я вам как я вам уже сказал, Но... мы вышли из зала вместе М -м -м. с коммунистами, когда власть удалила из зала крупную оппозиционную фракцию? По какой причине это было сделано? А это того, было чтобы... сделано скажите, как это они это объяснили? Это было сделано умышленно для того, чтобы сорвать голосование по референдуму. Это их сценарий. У них не хватало голосов по референдуму, и они проголосовали и выгнали из заседания парламента фракцию коммунистов. И понимали прекрасно, что не хватит голосов до референдума. Сегодня они делают все для того, чтобы сорвать президентские выборы, при этом цинично обвиняя в этом сепаратистов, террористов, кого угодно. Uh -huh. Скажите, а Николай. А делается все со стороны власти, потому что не созданы условия для ведения честной, демократической избирательной кампании. Николай, у скажите, пожалуйста, отобраны, сегодня вот у кандидатов отобраны основные демократические uh -huh. права. Это вести кампанию свободно и безопасно. Uh -huh. Совершаются нападения на наших кандидатов со стороны праворадикальных вооруженных группировок. У нас уже видные регионалы. Кернос с простреленной грудью лежит. В Одессе депутаты облсовета от партии регионов сожгли заживо. При этом продолжаются нападения на оппозиционных кандидатов.